Okay, hi, good afternoon. I'm going to talk about some video today. And I'm going to talk about some uses of video and what you all can do at your newspapers in terms of making it look a little bit better or using it a little bit better. Будем говорить про видео и про то, что вы в своих печатных изданиях, в своих газетах можете сделать для того, чтобы на ваших сайтах видеоматериалы выглядели получше, попрофессиональнее. I've got a lot of information that I want to get across to you guys, so I'm going to talk really fast. Очень много информации, которую я хочу вам передать, поэтому буду очень быстро говорить. But I want to leave room at the end for questions. So please feel free to ask some. Но в конце я все равно хочу оставить некоторое место для времени для того, чтобы ответить на ваши вопросы, поэтому можете их копить. Just to give you a little background on me, I'm a documentary filmmaker and independent journalist currently living in Los Angeles. Значит, про себя я вам быстренько расскажу. Я независимый кинодокументалист и журналист, и сейчас я живу в Лос-Анджелесе. But I just left a job that I had for 3 years as the director of video at the Los Angeles Times. Но до этого 3 года, я только что ушел с этой работы, до этого 3 года я был директором по производству видеоматериалов для газеты Los-Angeles Times. So I'm speaking to you today from experience. Так что я с вами делюсь практическим опытом. As a director of video at the LA Times, I had a staff of 12 full-time video journalists, and we were doing full-time video we were telling stories, trying to tell visual stories. We had also trained over 100 people in the newsroom to add video to their blogs and to their stories. Значит, пока я был директором видеопрограммы в газете Los-Angeles Times, у меня было 12, в моем подчинении 12 сотрудников, видеожурналистов, как бы на полный рабочий день, которые готовили практически полноценные видеосопровождения всех новостных событий, которые мы освещали. А кроме этого, я еще обучил не менее 100 сотрудников редакции нашей тому, как делать видеоматериалы для их статей, для их блогов и тому подобное. So just for a show, I want to see a show of hands. How many of you are doing video at your organizations or publications? И перед тем, как я буду продолжать, поднимите руки, кто делает видеоматериалы для ваших новостных организаций, публикаций. 2, 3, 4. Okay, so not quite half of you. Okay. Ну, половину набрали, понятно. How many of you are thinking about doing video? А сколько собираются делать видео? Being considered. Yeah. So I'll tell you guys, one of the reasons why I think you should be doing video Одна из причин, должен вам сказать, по которой я считаю, вы должны делать видео, is because it's going to allow you to reach an audience you're not reaching right now. потому что это позволит вам расширить вашу аудиторию, охватить ту аудиторию, которую сейчас вы не привлекаете. And you've heard a lot of speakers today before me talking about audience and talking about how to reach people with your content and your stories. Довольно много выступающих до меня уже с вами говорила на эту тему, о том, каким образом расширять аудиторию, каким образом привлекать к своему контенту, к своим темам. So this is just one more thing you can use to get your stories out to people. Это плюс еще один инструмент, с помощью которого вы можете к своим материалам привлечь дополнительных читателей. So part of our job is to not only publish, to try to bring people to our sites, but also we need to push out to other sites. And you were also talking about, I think, Yandex? Yeah, which is aggregating a lot of your work. In the video realm, we're looking at Facebook and YouTube. Очень значительной частью нашей работы является не только привлечение людей к нашему сайту с помощью видеоматериалов, но и распространение того, что мы делаем на других сайтах. Я думаю, Яндекс об этом довольно много говорил в качестве агрегатора, о том, как отсылать людей на разные сайты. Мы в основном для этого пользуемся такими вещами, как Twitter и YouTube. И Facebook и YouTube.
So just to give you an example, Один из примеров. YouTube serves 2 billion videos every 24 hours. Просто как пример, 2 миллиарда видеоматериалов на YouTube каждые сутки люди просматривают. Sorry. That's the population of India clicking on 2 videos every day. А это типа население Индии, которое каждый день смотрит, целой Индии, каждый день просматривает 2 видео. And so also, it's not just crazy Americans putting cats using the toilet on there. It's news organizations also publishing their content on there. А кроме того, на YouTube не только ненормальные американцы там размещают любительские съемки того, как их кошка ходит в туалет. А целые крупные новостные организации заводят на YouTube свои страницы, подсайты, размещают там свои материалы. And the other statistic about YouTube is that 70% of their traffic comes from outside of the United States. И еще один статистический показатель YouTube. 70% трафика этого сайта приходит из других стран, помимо США. Which means you're reaching a very big audience. А это означает, что аудитория ваша, если вы что-то размещаете на YouTube, будет очень большой. So we have a lot of competition for eyeballs for our content. And Конкуренция у видеоматериалов, естественно, за глазки зрителей очень высокая. but the competition isn't who you think it is. It's not other newspapers or television or radio. Но конкурируют с вами совсем не те, кто вы думаете. Конкуренты ваши не другие газеты, не телевидение, не радио. It's organizations like Starbucks. А такие организации с вами конкурируют, как Starbucks, например. And it's organizations like Nike. Или Nike. Or these other corporations that are publishing high-quality visual storytelling. То есть крупные корпорации, совершенно не имеющие отношения к СМИ, но которые публикуют освещение разнообразных событий или истории с очень высокого качества видеоконтентом. So for us to compete with these companies that are also publishing video, we have to be really, really good. И для того, чтобы конкурировать с такого рода организациями, которые тоже публикуют видео в интернете, нужно работать на очень высоком уровне. So I'm going to go through two types of video that newspapers can do, or two things that you can do to get your video out. Значит, две вещи я сейчас вам объясню, которые газета может сделать для того, чтобы ваше видео привлекло внимание. So the first type is kind of short little video that you'll see in blogs, in blog posts. It's kind of witness video, something that people can do with a cell phone or a flip cam. Первый тип видеоматериала – это же какой-то коротенький фрагментик, типа то, что успел заметить очевидец. Такое видео можно часто увидеть там, в блогах, на YouTube это тоже размещают, снимают там на что-нибудь типа камеры в вашем мобильном телефоне. And some of the positives, one of the reasons for doing that is that it's easy, it requires no editing, and it can be immediate. А что хорошего в таких фрагментах? Их очень просто снимать, их не надо монтировать, просто подряд несколько секунд. И они очень быстро, немедленно, непосредственно попадают к аудитории. You can think of it almost as a visual quote. So if you're writing a blog post, you write a paragraph or a sentence, you can do a quick interview with your subject to have like a visual quote. It can be 10 seconds, 15 seconds, whatever, and then finish on the story. Такой материал, о нем можно думать практически как о визуальной цитате. Допустим, в блоге вы что-то пишете, вы там пишете какое-то предварительное описание события, потом делаете с кем-то интервью, и в ответ на один из этих вопросов вы помещаете видео, ответ на один из ваших вопросов, там 10-15 секунд. И дальше продолжаете текст. So that's the easy kind of video that you can do today. И это вот тот самый достаточно легкий способ делать видеоматериал и обогащать ваш онлайновый материал в целом, которым вы можете прямо сегодня заниматься, начать. The second kind of video is more visual storytelling. А второй тип видеоматериалов – это уже целые сюжеты.
And by visual storytelling, I mean using images to tell the story that's much more like cinema. Целые сюжеты, видеосюжеты, которые помогают осветить то или иное событие и больше похожи на фильм. So in order to do this type of video, it's much different from the first kind because it takes time and some training. Вот для второго типа визуальных тематических материалов нужно гораздо больше времени, чем для первого, чтобы их подготовить, и нужно предварительно этому учиться. So for example, my staff was going out and producing 2 to 5 minute long videos. Мои сотрудники, например, делали такие видеоматериалы продолжительностью от 2 до 5 минут. And it would take them almost 2 weeks to produce one. И на один такой сюжет у них уходило почти 2 недели. Now I know that's pretty unrealistic now at most newspapers. На сегодняшний день почти нереально для большинства газет так много времени тратить на видеопроизводство. But the same techniques apply that if you train your staffs or you get training yourselves to try to elevate the quality of the video beyond just the blog or the flip cam. Тем не менее, в общем, принципы все те же самые, когда вы обучаете своих сотрудников и сами учитесь тому, каким образом поднять качество ваших видеоматериалов, превратить их в нечто большее, чем вот эту коротенькую визуальную цитату для блога, коротенькую иллюстрацию для текста. You can still tell stories really well and very creatively. Даже за более короткий срок подготовки можно все равно визуальный материал делать и подробным, и креативным, и содержательным. So now what I'll do is I'm going to give you guys kind of a little 5-shot formula that we use for sequencing to explain kind of what I'm talking about. And the idea is that if you shoot one of these 5 shots, that you can then edit them together into a sequence, and you edit the sequences into a visual story. And this is the same thing. Oh, sorry. Okay. Oh, go ahead. It's the same technique that movies are made. The way movies are made when we send them a shot. Поэтому сейчас я вам дам такую простую формулу из 5 этапов о том, как снимать монтажную фразу. Монтажную фразу, значит, 5 разных планов, которые монтируются вместе и в целом приобретают какой-то повествовательный смысл. Из них дальше составляется более объемный видеоматериал. И принципы, которые применяются к тому, чтобы снять некий монтируемый кусок, который передает некое видеосодержание, визуальными средствами передает содержание, те же самые, что и в кино, и в документальном кино и так далее. Okay, and this technique is also very much the way you normally see. So for people who are photographers or are used to shooting images, you'll kind of get this. Принцип съемки под монтаж, скажем так, он тот же самый, он повторяет то, как вы видите действительность. Поэтому для фотографа это будет знакомо, и многие из вас, в общем, в этом есть какая-то чисто биологический смысл есть в том, как вы снимаете под монтаж. So, okay, bear with me for a second. But let's assume that you have an assignment to do a story about the new restaurant, about the chef in the new restaurant in town. Давайте представим, допустим, что вам дали задание, вы должны подготовить материал о том, что в каком-то ресторане в городе наняли нового шеф-повара. So you walk into the restaurant, you have your video camera on, the chef is in the back in this beautiful new kitchen, and he's chopping carrots. И, допустим, вы входите в этот ресторан, значит, в руках у вас ваша видеокамера, шеф там где-то в глубине помещения, в замечательной красивой кухне, и занят он тем, что он режет морковку. So this big shiny knife is going through these really beautiful orange carrots. Замечательный, блестящий, огромный нож, у него режет эти красивые, яркие морковки быстро-быстро. So when you walk in and you hear this sound, Вы входите в ресторан и слышите этот звук, как нож стучит по доске. where does your eye, what do you see, what do you look at first? На что вы тут же смотрите? Yeah, the knife, the carrots, the source of the sound. На нож, на морковку, на источник звука. What's the second thing you notice? Что второе, следующее, что вы замечаете, видите?
Any guess? Hands or face? The face. Yeah. Who's doing the action? Лицо, да. Кто именно это делает? Right. What would be a third thing you would notice? А третье, что вы заметите? Интерьер. The interior, да? Yeah, like where is this happening? Да, где это происходит, место? And what could be a fourth shot? А четвертый план, что может включать? We have. Четвертый кадр. Дальше делает. То, что кушает. Okay, not valid. What is who is it for? The customers or the sign, the restaurant? Yeah, you could do that, but if you're just standing in front of this chef filming him chopping carrots, we have a close-up on the action, a close-up on the face. We see where we are. Maybe the point of view. What is the chef looking at? The point of view shot. That could be a fourth. А может быть все это, а может быть и не так. Значит, у нас идет крупный план морковки и ножа, крупный план лица шефа. Окей. Close-up on hands, face, Hands, face, interior. Значит, крупный морковка, потом руки, потом лицо, потом интерьер. И может быть следующий, может быть так называемый план точки зрения. То есть, что делает шеф, как бы его глазами, из-за его плеча на морковку. And the fifth shot could be just something creative. Maybe if the table, is chopping on glass, and maybe it's a shot up underneath the table. И последний план какой-нибудь может быть такой креативный. Может быть, допустим, стол, на котором все это разделывается, стеклянный, и это будет кадр снизу сквозь стекло, что-то необычное. And the idea is if you get all 5 shots, that you can then edit those into a visual sequence of the event. И тогда, если у вас вот таких получается 5 разных планов, они монтируются в так называемую монтажную фразу. И подряд они дают вам представление о некоем событии, о том, как оно происходит. Does this make sense? Понятно, о чем идет речь? Okay, I'm going to show you guys, and the idea is that if you're telling a story with pictures, and that's the key, and I think that's where a lot of video, especially newspapers, fail, is that they shoot video like television used to shoot video. И общий смысл здесь в чем? В том, чтобы найти историю, которую можно рассказать визуальными средствами, и снять видео об этом. Большинство газет терпят неудачу из-за того, что они видео на своих веб-сайтах размещают по тому же типу, по которому телевидение снимает видеосюжеты. So it's about the visual storytelling, and I'm going to show you guys an example of what the Washington Post is doing. А в вашем случае надо пробовать размещать материалы чисто визуально рассказывающие о чем-то. И в качестве примера я вам сейчас расскажу, что делает сайт газеты Washington Post. And so, at this newspaper, as you watch this, look for each of the 5 shots that I talked about. Я вам сейчас покажу их материалы, и пока вы будете их смотреть, вот следите за этими 5 планами, которые монтируются в монтажную фразу. But also watch how they use video and still photography in terms of their editing. А еще смотрите, каким образом они монтируют, отбирают видеоматериалы и фотографии. And I'll set this video up. It's a video about H Street in Washington, D.C., which is kind of a hip, fashionable street. So they were trying to go out and tell the story of who's out on this street, what are some of the fashions that they're wearing, things like that. Значит, чтобы было понятно, видеоматериал про улицу Вашингтона, которая называется H, и которая такая, значит, такой главный променад, там ходят всякие пижоны, там как бы идет ночная, должна быть дневная жизнь, и они показывают, кто эти вот модные люди, которые эту улицу собой украшают. And I'm sorry, but we're going to have to watch a commercial before we see the Но video. перед этим, извините, придется посмотреть рекламу, избавиться от этого невозможно. In case anyone wanted to take the photos. Для тех, кто хочет поехать в круиз, если что. I think I've always been kind of a tomboy. I don't like girly things. I don't like things. I try to
to not get them there trying to what's going ever. I got this newfound like confidence in like being bright and bold. I gotta be me. I keep it natural. Hello. I leave for boot camp September 1st. I mean, their outfits are pretty cute. Like, their jumpsuits. I'm in the military. My style will not change because it is me. Ball pairs of sunglasses that I kind of match with my different outfits. I don't like to take myself too seriously. People will kind of snicker, you're going out on a boat. I'm like, no, I'm just having fun. I really like my necklace, so it's probably my favorite piece of jewelry right now, but... Oh, of course, my wedding ring. I never really wear very much color, and my husband complains a lot that I look drab half the time. I'm never trying to look like a spectacle. This is the first time that I've been here in a long time. There's such a mix of people here that I want to feel comfortable, but also I'm trying to assess my situation, what's appropriate. I had these sheer-sucker shorts that were like shorter, fitted, so I was wearing them, and I got like a block, and I was like, I don't know if I'll feel comfortable in that here. So, you know, I decided to do a little edit. Colors and pearls, I think the two of those draw me. So if it looks good in pearls, I probably like it. I'm from Texas, so I think that probably has something to do with it. I think maybe lace is really stuffy, and I think pearls is maybe more good and classic. Okay. We get it. You guys kind of get it, right? Ну, понятно, да, как сделано это более-менее. This series was extremely popular for the newspaper. Вот серия этих материалов оказалась ужасно популярной. Because it was a popular street, a lot of people use it, a lot of people go to the nightclubs and to the shops. Потому что сама улица крайне популярна в городе, там масса народу там бывает, ходят в ночные клубы, ходят в эти магазины, которые там расположены. But it also hit the people who are interested in fashion. Но кроме того, эти материалы привлекли тех, кого интересует мода. And again, this gets back to producing work that's for your audiences. Что возвращает нас к теме того, что надо делать материалы, которые интересны вашей аудитории. Now, this doesn't mean that there is not an audience for hard news. Из этого не следует, что у вас может не быть аудитории для непосредственных прямых новостей. It's just going to be different. Просто это будет другая аудитория. And you can see that the Post did a really nice job of putting this on a page. They've offered a little map here. И видите, как славно этот как бы визуальный материал расположили на странице, на сайте. Там есть маленькая карта. And, you know, we made it bigger. I wish we could go full screen on it, but we can't. But you can have comments, you can share Facebook, Twitter down here. К сожалению, на целый экран это нельзя показать, но по-любому, вот видите, там внизу есть комментарии, есть кнопочки, чтобы поделиться, как поделяшки, да? Поделиться материалом, значит, на Твиттере, на Фейсбуке и прочее. In addition to what newspapers are doing, one of the problems actually is that there aren't a whole lot of newspapers in the world that are doing really amazing video. Проблема, к сожалению, в том, что вообще на всем белом свете не так много газет, которые действительно хорошо делают видеоматериалы. And unfortunately, I left the Times last year, and I had a staff of 12, and we don't exist anymore. И, к сожалению, даже про LA Times то же самое можно сказать. Я ушел из газеты год назад, когда я уходил, в нашем отделе работало 12 человек постоянно. Больше их там нет. And one of the reasons is you need to make a commitment. You need to make a real hard commitment to doing video and to actually, again, reaching your specific audiences. И этого отдела больше нет еще и потому, что для того, чтобы такие вещи существовали, редакции нужно действительно всерьез решить,
что она хочет, чтобы у нее был видеокомпонент, и очень стараться, чтобы он был. But for those of you who are doing video and will be doing video, look beyond newspapers and look beyond news organizations for inspiration. Но если вы захотите это делать и будете стараться, ищите источники вдохновения не только у коллег, у других новостных сайтов и организаций. Because again, we're competing for eyeballs, and those eyeballs are going to Starbucks and they're going to other places to consume video. Потому что мы конкурируем за так называемые глазки, за зрителей, за аудиторию. И конкурируем мы не с другими СМИ, не с коллегами, а вот с такими компаниями, как Starbucks и прочие, которые привлекают эти глазки к своим видеоматериалам. So to do this kind of video, it needs to be good storytelling. And I'm going to show you an example done by another internet company that has started producing video. Значит, для того, чтобы ваши материалы, видеоматериалы имели успех, за ними должен быть сюжет, вы должны что-то рассказывать визуальными средствами. И я хочу вам показать пример другой интернет-компании, которая начала очень успешно делать такие видеоматериалы. And this is not a news company, it's a company that helps people who make things with their hands to sell them. Это не новостная компания, это компания, которая помогает как бы ремесленникам, людям, которые занимаются каким-то ручным трудом, продавать то, что они делают. Здесь называется портрет, сделанный вручную, и это про, как говорят, про мотоциклы. Винтажные так и говорят, в смысле это не антиквариат, это старинные мотоциклы. Okay, so they're called handmade portraits, and this is a portrait of a guy who repairs old motorcycles in Philadelphia. Вот это портрет человека, который ремонтирует старые мотоциклы в Филадельфии. That's a company, Etsy. Это называется так компания Etsy, производитель. I think that despite everything that we're facing with the recession, foreign powers, our largest problem facing us is the deindustrialization of America. Our can-do American spirit is being lost. We don't have the eye anymore. You gotta be able to go out and do it, and we don't have that. Our children don't know the difference between a flathead screwdriver and a Phillips. And if they did know the difference, they would know what to do with it anyway. I've been working for, I'd say, 25 years now as a mechanic. And I was always fascinated with motorcycles. And that's what I started. Being able to make bikes that are 60, 70 years old perform as good as they ever did. Maybe not as good as new bikes, but as good as they ever did. Something to be said about that. It's very rewarding. The vintage bikes have much more style and panache, and it's more of an accomplishment. And it's the cool factor. It's the James Dean, the Marlon Brando, and the Wild One. You know, fun, for Christ's sake. Они связаны со всякими культурными иконами, типа Джеймса When I was a kid, if I was offered the opportunity to work in a shop like this, you would... Okay, so again, you guys get the idea. Опять, понятно, да? Как это, что это? There was one more I was going to show you. Are there any, actually, since we're running short on time, У нас времени не очень много остается, да? are there any questions? Я хотела еще один вам показать сюжет, но поскольку не очень много времени, вопросы какие-то появились у вас? Микрофон. Микрофон, видите человеку в трении? Сколько приблизительно по времени должен занимать видеосюжет на новостном сайте? What do you think? How long should the video story on the
should? Oh, how long should a video story? It should be as long as it needs to be. Столько, сколько нужно для истории. Столько, сколько нужно для сюжета. We're not constrained by time anymore. If it's a very good story, people will watch it all the way through. У нас нет ограничений по времени, таких, как есть там, допустим, в эфире. Если это очень хороший материал, интересный, его будут смотреть. I mean, at the LA Times, we produced a story that was 35 minutes long, and we found a lot of people watched it all the way through. У нас, допустим, на сайте LA Times был материал на 35 минут. И мы выяснили, что люди смотрели целиком. But we also did shorter pieces, like, maybe 2 minutes. Но были коротенькие, как, например, 2 минутки. And people would leave in the first 5 seconds. И через 5 секунд народ переставал их смотреть. Yes. Без микрофона докричаться. Вы сразу ставите историю или есть система трейлеров к этим видеосюжетам? Post the story right away when it's done, or do you post teasers, announcements beforehand? It depends on the story. If it's a story that's ongoing, we'll probably post teasers. We'll try to get some audience going. Это зависит от содержания материала. Если это некий материал в развитии, да, у него будет продолжение, мы будем размещать тизеры, будем как-то какие-то промо размещать. Привлекать народ заранее. I'm working on a documentary film now that I'm about to begin, and we're going to be posting teasers and blog posts and things about that film as we make it for the next few years, with the hope that we begin to build that audience so that when the film actually comes out, people will already know about it and want to come and see it. Я, например, сейчас работаю над документальным фильмом, полнометражным. И работа займет, может быть, еще там год с лишним. Мы будем уже сейчас начинать размещать там трейлеры, промо и тизеры, собирать ту аудиторию, которая наконец придет его смотреть, и надеюсь, когда он выйдет. Размещаем все это там в блогах, где-то на других подходящих носителях. Yeah, I think as journalists, I believe we need to get over this idea that by publishing little bits of information or teasers, that that's somehow going to tip off our competition. It's not. И в принципе, как в качестве журналистов, я думаю, мы не должны бояться того, что если мы будем предварять там какой-то основной материал готовый анонсами и какими-то коротенькими фрагментами в виде тизеров, что мы каким-то образом там дадим наводку конкурентам, а они нас опередят. Это ерунда. Можно вот еще вопрос по поводу, вот вы нам рассказывали в основном о видео, которые делали отдельные люди, то есть отдельные специалисты именно по видеороликам. Насколько целесообразно, допустим, журналисту, пишущему, который занимается там аналитикой, расследованием, делать самому вот, видеоролики к своим материалам? Или лучше это отдать вот специалистам именно по видео? People who specialize in video production, right? Does it make much sense for a reporter commentator to also try to make video material in every video? Yeah, I think there is value in having reporters and analysts do video. Да, я считаю, что это полезно, когда репортеры, аналитики и прочее будут делать видео тоже. And the reason is that it reaches a different audience than the person who's just reading the story. Причина просто в том, что это привлекает дополнительную аудиторию в придачу к тем, кто стал бы просто читать их тексты. Because some very successful examples have been columnists for newspapers will do kind of a video brief of maybe their column that includes some extra information. В числе как бы успешных примеров есть, допустим, газетные колумнисты, которые в придачу к своим колонкам делали что-то вроде таких видеовступлений с некоторыми дополнительными фрагментами информации, которые не попадают в колонки. And it's packaged in a way that someone on their way to, on the subway, on their mobile, or someone leaving in the morning to drive to work,
that they can quickly consume that video is talking to them while they're getting dressed or whatever, and they don't have to stop and read the story, but they still get the story. И таким образом пакуется этот видео вводный материальчик, да, или видео короткое изложение, что человек может это просмотреть на мобильном, например, просмотреть это там, пока едет на работу в машине, там, с утра пока одевается. И хотя он не прочтет всю колонку целиком, он более-менее получит представление о том, о чем этот материал. То есть это та аудитория, которая колонку бы не прочла по-любому, но она что-то получит. Вот у меня вопрос по поводу два замечательных сюжета. Это идут как просто истории отдельные, видеоистории, или все-таки это видео как сопровождение к тексту? Есть ли вот к этим сюжетам еще тексты отдельные? Are they standalone video stories only, or are there stories in the company? These are standalone videos. Это как бы автономные видеоматериалы. При них не было ничего текстового. Yeah, and that's a good question because Но это вообще хороший вопрос, потому что one of the things that we began doing at the LA Times initially was doing video that paralleled the written stories. Мы начинали в LA Times с того, что мы снимали видео, которое как бы параллельно шло словесным текстовым материалам. And nobody watched them. И никто их не смотрел. So the video needs to add something that the words aren't adding, or that it needs to stand alone. И мы поняли, что либо видео должно содержать что-то такое, чего нельзя вообще передать словами по определению, либо это должен быть совершенно самостоятельный материал.